Полупустые коридоры, классы, заполненные лишь наполовину. Такая картина в столичном учебно-воспитательном комплексе школы-гимназии номер 20 происходит впервые. Если раньше 1 сентября это был особый день с торжественной линейкой, с первым звонком и сотнями учеников, то сейчас занятия прошли лишь для первоклассников и без линейки. Ученики обошлись лишь пением гимна перед началом урока. Я очень сильно хотела в школу, именно в такую. А почему? Где легко. Я буду в будущем работать на механике. Ну, мне это удобно, но иногда я задыхаюсь в ней, когда я бегаю в маске. И что ты делаешь? Но я не очень люблю бегать в маске, но я без маски иногда хожу. Всего в этом году в эту школу в первый класс поступило 220 учеников. Их разделили на несколько групп по 15-17 человек, которые будут обучаться в 2 смены. Кстати, уроки для первоклашек будут проходить не только в реальном режиме, но и онлайн. Онлайн-уроки будут выведены этика, ОБЖ, родиноведение. Первоклассники обучаются в реальном режиме, они будут обучаться 5 дней в неделю. Уроки будут по 20 минут, 3 урока в день, 3-2 урока в день, в зависимости от расписания. Дети поделены на группы. Одна группа будет обучаться с утра, вторая группа будет обучаться, будет интервал между уроками, для того, чтобы была проведена санитарная обработка кабинета, будет проводиться влажная уборка, обязательное проветривание, и после этого будет садиться вторая смена на свои уроки. Однако педагоги в один голос уверяют, что обучение онлайн – это неэффективно и крайне сложно для детей начальных классов, а также тех деток, которые только поступили в 5 класс. Ничто не заменит реальный диалог и контакт между учителем и учеником, уверяет завуч школы номер 20. Учитывая ошибки прошлого, в этот раз педагогический состав решил проводить онлайн-уроки через приложение Zoom. Действительно, решение министерства было актуальным и правильным, потому что обучение в реальном режиме, оно позволяет ребенку почувствовать интерес в обучении, почувствовать себя личностью маленькой, на которую обратили внимание. Со сложившейся ситуацией с коронавирусом Министерство образования, может быть, потом пересмотрит решение свое и предоставит возможность, особенно учащимся 5 классов, которые получают совершенно новый статус. Стоит отметить, что 81,2% родителей и детей недовольны результатами дистанционного обучения. Такие данные получены в ходе опроса, проведенного в июне этого года. Согласно отчету, 72,7% респондентов были проинформированы об условиях онлайн-занятий, а 25,3% нет. Им пришлось самостоятельно искать всю информацию. При этом 55,5% родителей ответили, что им и их детям учебные материалы были непонятны. Конечно же, нам сложно обучать детей дома. Сейчас в селах начали признавать и ценить учителей и понимать, какой они прикладывают труд для наших детей. Более того, не у всех дома есть сотовые телефоны с интернетом. У некоторых даже нет телевизора. А как быть тем семьям, где детей не 1, а 3? Как родителям справляться в этом случае? Поэтому я считаю, что Министерству образования необходимо поскорее переходить на традиционный режим обучения. Как добавило руководство школы, перед началом учебного года все ученики, включая сотрудников школы, сдали тест на коронавирус. Кроме этого, также напомним, что во время недавнего брифинга премьер-министр Кулатбек Боронов сообщал, что если эпидемиологическая ситуация улучшится после первой четверти, школы смогут полноценно работать. Айдаматбек, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.